Это достаточно интересное дизайнерское решение. Для эстетики, для красоты, для души. Конечно, тепло он давать будет, как и любой камин, однозначно. Вся лицевая сторона, она у нас из стекла. Ручка, она у нас съемная. Мы получаем одну регулировку, понятную каждому, и с приятным плавным ходом. Толщина металла здесь 5 мм. Колосника здесь нет, эта модель подовая, поэтому колосник здесь не нужен. А на дне у нас пластины из шамота. Футировка боковых, задней стенки и пламяотсекатель у нас выполнены из вермикулита. Пламяотсекатели здесь не один, а два. Это у нас уже стальная пластина толщиной 5 мм. Приток воздуха извне тут есть. Дымоход также мы здесь можем подключать в зависимости от удобства либо сверху, либо сзади.